Ну, всем привет! Очередной экзамен. Прада 120. Удары и стуки в рулевую колонку отдает в рулевую колонку в руль. Вот так вот буду говорить. Вот, машину еще вчера пригнали. Ну ладно. Ну, самое элементарное, да? Понимаем, рейка, не рейка. Начинаем с этого. Да, у них рейка подтекает. Уже люфтик появился и в самом редукторе. Но не до такой степени. Вот. Полез методом исключения смотреть. К чему и стетоскопом наушниками слушали, дергали руль, блин. Понять не могу, когда все собрано, я к чему видео снимаю, когда все собрано, вообще непонятно, откуда люфты или все. Ну, понятно, все грязное, это понятно, сейчас я снял карданчики. Но первым делом думал, вот это крестовина, которая к рулевой рейке. Вот. Также еще раз всем спасибо мужикам, кто через многое проходил. Говорит, вот самое смешное, говорит, вот эти болты отдаешь, вот это первый карданчик, который идет от рейки, и потом уже в салонный через демпфер, вот это. Говорит, отдаешь, вот здесь шлицевая, не шлицевая от времени, просто болты ослабляешь, как бы потом пошевелишь, и все, и стуки уходят. Мужики, ну не в этом варианте, ну не на этой машине. Я попробовал, нифига, и рейку чуть-чуть потянул, контрагак, ну все как мог, нифига. Ну что, методом исключения. Снимать и смотреть, как правило, карданы там, если не рассыпаны, но есть подозрение. Снял. Нифига, карданчик в свое время кто-то это менял. Уже, видать, предыдущий хозяева перед этими уже мудохался с этим стуком. Вот. Салонный тоже вообще нареканий нет. Крестовине, блин, демпфер вроде нормальный, но потом внутреннюю втулочку на посмотрю, как что. Но это отдельно. А теперь к чему видео все долгое. Да, информации много. Еще раз говорю, спасибо всем, кто снимает, видео выкладывает, отчеты. У нас на драйве, на нашем сайте. А теперь смотрите. Я нашел проблему, что грохочет руль и бьет руль. Когда, да, все в совокупности собрано, понимаете меня, да? Когда карданчик стоит, все это прикручено. И вот и реально понять не мог, откуда. Не мог понять откуда, блин. Тут целый консилиум собирали. И еще раз скажу, что понятно, что я не первый. Многие, кто через это проходил, но вот у меня первый раз такая история. А теперь смотрите. Понятно, карданчиков нет. Сейчас я попробую. Вот сейчас руль, подождите, да, опущен, как я говорю, в спортивном режиме. Ну, самый низ. Я его спорт режим называю. Теперь смотрите. Вот вам, пожалуйста. Понимаете меня, да? Вот. Второпластовая втулка от времени. И сейчас вот рулевую колонку подниму. Опа. Как же, блин. С какой стороны-то снять-то, блин. Сейчас, ребята. И вот, по-моему, на опущенном, ну, смотря как дергаешь. Ну, в общем, я причину нашел. И еще раз, почему. Она однозначно, сами понимаете, не должно быть такого вообще даже близко. Почему? Потому что себя перепроверил, чтобы не наговорить. Я поехал в магазин. Ну, думаю, ремкомплекты. Еще раз повторяю, я с этим не сталкивался. Потому что у кого стуки именно рейка, у кого это... Ну, вот я методом исключения делал, потому что сильно наговаривать на рейку тоже не могу. Есть в рулевой рейке, в редукторе чуть люфток, но не до такой степени. Вот как люди объясняют, что в руль бьет так, что неимоверно. Вот почему вот и полез методом исключения. Карданчик снимал, все вот это смотрел. Поехал в магазин себя перепроверить. Я говорю, есть вообще ремкомплекты, что-нибудь такое? Ну, в интернете тоже посмотрел. Вот, кто что, начиная там с карданчиков, с крестовин, там все. Поехал узнать, втулка вообще такая, что-нибудь чем продается, ремкомплекты. Еще раз говорю, я не сталкивался с этим, поэтому поехал в магазин. Мне достают вот этот вал, ну целиковый он, подрегулировочный, он полностью. Вот сюда он идет, сейчас ищу. Ну, в общем, полностью вал в сборе. С переходником вот с коротким сюда. Вот, и длинный туда, который в корпус самой рулевой колонки, в трубу. Вот в эту вставляется там. Вот в эту трубу. Понимаете, да? Ребят, я от ценника, конечно, обалдел, бля. Ха-ха, нифига себе. В общем, 17 с лишним тысяч.
По идее, вот из-за этой втулки. Ну, не знаю, да, там еще вот в интернете информация, еще раз говорю, что еще подшипник, не подшипник может быть. Но вот на данный момент вот эта втулка. 17 с лишним тысяч вал в сборе, вот два вала вот этих, блин, и с этой втулкой все. И я вот подергал там, вообще даже близко люфтов нет. Просто он вращается на этом сочленении, на шарнире ходит, и все. Охренеть ценники. Ну, клиентам все было сказано, рассказано. В общем, это однозначно будет первое видео. И второе, или сделаем, как я говорю, мы же в России живем, мы же экономим. Ну, посмотрим. Попробую исправить. Вот так вот устранить вот этот люфт на шарнире на этом. Ну, еще, само собой, в корпусе подшипник посмотрю. Или нет. Так что вот так вот.